В городе Севастополе для проведения тактика специальных учений построен исполняющий обязанности заместителя начальника управления майора Берева. Здравствуйте, товарищи спасатели! я Предлагаю пройти по технику. Место подтопления забирает воду. Вот этот автомобиль. Как они работают на практике, мы покажем. На пол. Разворачивание районного штаба по ликвидации последствий чая. Население поселка Любимого Какие? Я же туристического комплекса «Любоморье» необходимый монитор. То есть это лопаты, мешки вот, с песком. Вот. И... На расстоянии более 5 километров при работе но как правило работа таких систем не ограничивается пределами одного часа как показывает опыт и практика лики

До окончательной ликвидации. Сегодня совместно с силами управления по чрезвычайным ситуациям мы провели учение на базе турбазы Любоморья по ликвидации последствий подтопления. Значит, это, эти учения очень актуальны в городе Севастополе, в том числе в Нахимовском районе, поскольку действительно река Бельбек она периодически преподносит нам свои сюрпризы, выходя из берегов и происходит подтопление. Как в устье реки Бельбек, так и выше по течению. Это село Верхнесадовое, село Фронтовое, Вир, Фруктовое. Сегодня мы увидели, что в городе достаточно сил и средств для того, чтобы подобные ситуации ликвидировать. Сегодня мы подняли по тревоге личный состав третьей части, были задействованы личный состав шестой части Балаклавского района для проведения учений по ликвидации тех случайных ситуации, которые могли бы быть в случае, если бы мы не ср... оперативно не, ср... не сработали. Это в том числе, что может быть подтопление населенных пунктов. На комиссии ТБЧС района Павел Николаевич уже рассказывал о том, что он провел эту комиссию, на которой четко определено быть. И места эвакуации, значит, куда эвакуировались, какое количество людей эвакуировалось, сколько нужно сил и средств для того, чтобы оказать им непосредственную помощь. Кроме того, были определены силы и средства хозяйства, которые могут немедленно подключиться для того, чтобы тоже участвовать значит, в ликвидации тех последствий. Личный состав управления чрезвычайной ситуацией был задействован полностью. Вы, как видели, здесь, помимо техники, которая работала здесь по откачиванию воды из русла реки э, в воду, кроме этого мы поставили, видите, ли, значит, э, от, вручную, э, делали дамбы. Мы здесь определились с Павлом Николаевичем, какие еще есть возможности для того, чтобы мы э, во все оружие встретили, если вдруг это что-то случится. Поэтому, как сейчас, подводя итогу, сказано, э, силы и средства района в целом, и Комиссии, и управление чрезвычайной ситуации в городе Севастополе совместно они могут и в состоянии ликвидировать не допустить и ликвидировать те последствия, которые могут наступить. Дам оценку своим сотрудникам, которые действительно четко сработали, четко подняли, вышли по сигналу тревога. Замечаний как таковых нет, техника работала вся исправно. Поэтому я тоже самое, как руководитель управления, ставлю высокую оценку на сегодняшнем учении.